Привет, партнеры! С вами Александр Камаев. Ну, как-то, ладно, не будем об этом. Ну, у человека вопрос. В новостях появились рингтоны, мелодии, да? Он это видит и не может скачать. Даже может прослушать, но не может скачать. Ну, вот я не знаю, как такое возможно. Тем не менее, появился такой вопрос. А у меня сейчас на Ютубе почему-то ролик никак не может обработаться, хотя очень короткий ролик. Вот я заодно проверю, дело с той загрузкой или просто у Ютуба какая-то своя загруженность. Вот мы имеем эти самые рингтоны в новостях, пожалуйста. Они открываются. Вот рингтоны для андроида на MP3, для iOS, то есть айфонов всяческих. Ну, у них там свой формат. Что вам надо? MP3? Пожалуйста. Нажимаете кнопочку. Ссылка открывается в новой вкладке. Вот она на 25 секунд звучит. Можно слушать сколько угодно. Конечно. А почему нельзя скачать? Здесь же все есть. Вот кнопочки 3 специальные. Ну, это обычное дело. Вот. Скачать написано по-русски. Нажимаем. И все, она скачивается вам на комп. Никуда больше. Она к вам на комп скачивается. Ну, если вы в компе, да. Если вы в андроиде, она скачается на ваш телефон и так далее. То же самое для айфона. Ну, пожалуйста. 01 мелодия. Ну, та же самая, но только вот в M4R. Я не знаю, что это за формат. Так, вот она скачалась. Прям сразу. Ну вот она у меня скачалась. Понятно. Она скачана в формате, который не опознает мой комп. Вот и все. Поэтому она просто в моей папке скачивания. Вот она лежит. MP4 там. R. Ну, для айфона. Этот файл можно взять, вставить в iPhone и, пожалуйста, пользуйтесь. То есть вот, не знаю я, что за проблема у человека возникла, что он не может скачать звуковые файлы из CrowdAudio. Скачиваешь легко. На этом я закончил. Всех вам благ и успехов. С вами был Александр Камаев. Всем пока.